И всем моим подписчикам привет. Перед началом ролика поставьте лайк, подпишитесь на канал. А мы погнали. И в этом ролике я постараюсь выбить нового бойца. Хотя это не получится. Я открою еще один мегаящик за 1500 вот этих звездных очков. Позавчера, позавчера мне выпал П, вот, и 8 бит. Я на 6000 его взял. Вот 7 и 8. Вот эти. Как там они называются? Забыл уже. Очки силы. И один большой. И мега ящик. Сейчас лагает. Ой. Они пропали. Ну ладно. Они же за день закончились. День 22 часа. Ладно. Буду копить. Чтобы в следующий раз открыл и мега ящик, и большой. Мне даже кажется, что ничего не выпадет. Потому что 8 сундуков и один большой. Не думаю. О, напомню, наконец-то. И еще, извините за посторонние звуки. Нарика, боже мой, даже денег нету. Ладно. Опять ничего не выпало. Кого можно прокачать? 75. 75. 85. И один большой ящик. Чего? Вообще-то 3 должно быть. У меня всегда 3, но ничего не выпадает. Извините, даже 2 этих. И представил 12 штук. Прокачаю 8 бита. 8 бит. Еще могу. Ну, 3. Так, его не могу. Его могу. Теперь его могу. Конечно. 25 секунд. Ладно, буду копить сундуки, чтобы открыть. О, 46. Дышу. Буду копить. Сегодня может быть еще один ролик. Буду копить на либо вот этот мега ящик, либо на вот этот, который за 80. Могу купить скин на 8 бит, но не хочу, не надо мне это. Ладно. Всем моим подписчикам пока. Поставьте лайк под этим роликом, подпишитесь на канал. И всем пока.